Небольшая предыстория к данному видео. Значит, хочу сказать, что это видео подойдет только тем, у кого только-только начал еще свистеть и издавать посторонние звуки подвесной подшипник кардана. Вот, если там уже имеются люфты, соответственно, или там уже порвана вот эта уплотнительная резинка, через которую он крепится к кронштейну, то, конечно, данную процедуру делать смысла нету. Надо менять подвесной подшипник. Вот. Также данная процедура является полумерой. То есть на какой-то период, да, звук пропадет, вот, а может и не пропадет, это мы еще посмотрим. Вот. Но на перспективу все равно придется подшипник заменить. Всем доброго времени суток. Автомобиль Audi Q7 2012 года выпуска 3.0 турбодизель. Значит, проблема такая: зашумел подвесной подшипник карданного вала. Значит, первый вариант, значит, менять его, снимать кардан, вести специализированный сервис, соответственно, там, где его отбалансируют, и разберут, значит, вот этот шрус, надо этот пыльник снимать, разбирать, его менять. Вот. Но люфта на нем нету на данный момент. Показать. То есть он просто по резинке вот он ходит. То есть люфтов на нем никаких нету. Единственное, что появился шум на подъемнике, когда его подняли, ESP отключили, также скинули датчик АБС, чтобы ESP не работало. Вот, подразогнались там до 40 км в час с увешанными колесами. То есть шум идет именно отсюда. Значит, сейчас попробуем снять вот этот пыльник. Вот он находится. То есть это со стороны уже заднего моста. Получается дифференциал задний. Снять пыльник, вымыть все, что там внутри. Посмотрим, там что, ролики, либо шарики. Вот, и забить сюда новой смазкой. Потому что, вероятнее всего, он просто высох. Потому что автомобилю получается уже 12 лет. То есть и пошел этот шум. Может быть, на время это поможет. Значит, для того, чтобы его оттуда снять, используют такое шило тоненькое. То есть аккуратненько вот так вот по кругу. Тут вот так вот его подцепляем и сюда вытаскиваем. Вот он тут уже пошел. Одной рукой неудобно. Сейчас по периметру мы его сюда скинем, в эту сторону отведем. Ну и посмотрим, что там у нас будет дальше. Так, значит, вот я снял, получается, одну. Ну, как он, пыльник, не пыльник, я даже не знаю. Обычно на подшипниках одна стоит, как пыльник манжеты. Тут, получается, снялась раз одна. Вот эта вторая снялась. И там уже дальше, стараюсь показать. Дальше уже виден сепаратор. Сепаратор подшипника, он пластиковый. Так, как лучше показать-то его? Сейчас он тут фокусируется. Сейчас еще немножко свечу. Вот там сверху его видно. Ну, сверху. И тут тоже сбоку. Вот его видно хорошо. За ним уже, получается, шарики идут. Значит, сейчас это все дело вымоем для очистителя тормозов. Я тут ВДшкой уже набрызгал. Вот. И попробуем туда в начале жидкого масла качнуть туда маленько со шприца. Вот. Ну а потом попробуем уже густым набить. И после чего уже вот эти вот колечки уплотнительные поставим обратно. Ну вот, я его, значит, очистителем тормозов замыл. Вот, четко виден сепаратор. Значит, сейчас он подсохнет. Ну и будем пробовать туда набивать масло. Вначале жидким, говорю, прокапываю со шприца, с иголки прямо туда, вот эти щелки сепаратора. А потом снаружи уже положим толстый слой смазки для подшипников. Ну, там любой, в принципе, судя по состоянию, в котором он находится, весь ржавый, я думаю, что, в принципе, пойдет любая смазка. Вот. Но у меня высокотемпературная для подшипников. Сейчас будем набивать.
Значит, я там сейчас пролил маслом, вначале жидким все, затем густой смазкой. Так, со шприца маленького туда в эти щели набил, пальцем по кругу все это дело размазал. И сейчас будем ставить наши пыльники. Ну, в принципе, на этом закончим. Значит, покатаюсь маленько и там уже напишу в комментариях, помогло это чем-то или нет. Так, ну вот, собрал все на место, поставил два пыльника, вот этот уплотнитель. Сейчас попробуем кататься. Вот, кому это видео было интересно, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, также пишите комментарии, и я заодно послежу тоже, как он будет ходить. Если ничего не произойдет, шум так и останется, ну, значит, уже будем снимать кардан и менять подвесной. Всем спасибо, до новых встреч.